Уважаемые гости, мы рады приветствовать вас на праздничной программе «Созвездие Гагарина», посвященной 90-летию первого космонавта Земли. 9 марта 1934 года в селе Клушино Шацкого района Смоленской области в семье Алексея и Анны Гагариных появился на свет мальчик, которому было суждено изменить ход истории человечества и открыть дорогу в космос. И сегодня мы отдаем дань памяти и благодарности герою и символу славы России Юрию Алексеевичу Гагарину. Слово предоставляется начальнику измерительного пункта войсковой части 14129 подполковнику Владимиру Валерьевичу Леоненко. Уважаемые друзья, сегодня мы чтим легендарную личность Юрия Алексеевича Гагарина. 9 марта 2024 года, то есть сегодня, ему бы исполнилось 90 лет. Юрий Алексеевич Гагарин вошел в историю России как человек, который открыл космос. Он был первый. И здесь сложно что-то добавить более. Он стал стимулом и мотиватором для многих личностей, которые достигли после него значимых успехов. Он является кумиром миллионов людей до сих пор. А кем он был? Мы задаем себе этот вопрос. Он был умным человеком, любил жизнь, любил космос, любил летать, любил радоваться жизни, был чувственным человеком. При этом на службе, на работе всегда был требовательным, профессионалом, строгим как к себе, так и к подчиненным. Судьба хранит своих героев. И судьба дала возможность ему пережить тяжелое военное детство. При этом он свою мечту летать пронес через всю жизнь. Современные космонавты говорят, не так страшно полететь в космос, как туда не полететь. Это долгие годы тренировок, изнурительный труд. И самое главное здесь не сломаться, а идти к своей цели – полететь в космос. Юрий Алексеевич Гагарин как раз был таким человеком. Не боялся ничего. И, наверное, как раз его слова, которые он записал, вернее, перед полетом в космоса, нельзя как по-другому рассказать о его судьбе, о его личности. Что он говорил? Все помнят? Это радость? Нет, не только радость. Это гордость? Нет, не только гордость. Это большое счастье. Первым полететь в космос. Первым сразиться с природой один на один. Первым быть космонавтом. Это ответственность перед всем человечеством. Таким он был человеком. Истинным патриотом и сыном своей страны. Значение в жизни и деятельность Юрия Алексеевича Гагарина очень сложно оценить. Она настолько велика, что, наверное, ее оценят только наши потомки. Тем не менее, его деятельность мотивирует и заряжает очень многих людей на героические поступки. По его постулатам, по его жизненным принципам вырос не один герой нашей страны. И я хочу всем пожелать, чтобы подвиги наших космонавтов, наших героев служили для всех нас истинным подлинным патриотизмом любви к нашей Родине. Пусть вас никогда не покидает чувство гордости, любви и патриотизма за нашу страну, наш народ и наш город.
Спасибо. Слово предоставляется руководителю управы Гагаринского округа города Якутска Евгению Васильевичу Сидоренко. Дорогие жители города Якутска, уважаемые гагаринцы, рад всех сегодня видеть. Действительно замечательная дата, 90-летие со дня первого нашего космонавта. Мы все понимаем, что история того времени такова, что это был прорыв науки, это прорыв инженерной мысли. Это было потрясающе, и это сделалось. То есть Юрий Алексеевич Гагарин облетел земной мир, и теперь это во все исторические аналы зашло. Это очень важно. И хочу вас здесь сегодня поздравить с этой датой. И от имени окружной администрации, от имени управы Гагаринского округа сказать, что действительно сегодня Гагаринский округ просто живет, дышит полной грудью. И буквально сегодня, хочу сказать, мы открыли каток на Белом озере, посвященный тоже 90-летию Юрия Алексеевича Гагарина. И буквально час назад возложили цветы памятнику. То есть мы любим наших героев, мы их чтим. И самое главное, там принимали участие очень много молодежи. А это очень важно для исторических событий, для истории, для того, чтобы мы помнили, знали, любили и никому не отдавали нашу историю, наши завоевания. Это очень важно. И всех вас, конечно, поздравляю с этим замечательным событием. Желаю всем здоровья, благополучия, счастья. И хочу сказать, действительно, Юрий Алексеевич Гагарин, и у нас даже лозунг такой стоит в Гагаринском, да, он сказал, ну поехали. Действительно, поехали к новым победам, к новым звездам, к новому счастью. И все вместе мы это добьемся. С праздником, дорогие друзья! Слово предоставляется первому заместителю министра по делам молодежи и социальным коммуникациям Республики Саха-Якутия Надежде Вячеславовне Махначевской. Уважаемые зрители, я от имени Министерства по делам молодежи и социальным коммуникациям Республики Саха-Якутия и от себя лично всех вас поздравляю с юбилейным днем рождения Героя Советского Союза, летчика-космонавта Юрия Алексеевича Гагарина. Ну и, конечно же, всех милых дам поздравляю с прошедшим Международным днем, женским днем 8 марта. Действительно, я хочу от имени нашего министерства поблагодарить руководство Центра культуры имени Гагарина, что сегодня сделали вот этот вот праздничный концерт и посвятили этот день выдающемуся общественно-политическому деятелю, герою Советского Союза Юрию Алексеевичу Гагарину. И это действительно вносит очень большой вклад в патриотическое воспитание нашего подрастающего поколения. Мы все помним, чтим и гордимся тем, что Юрий Алексеевич Гагарин действительно на его героизме выросло не одно поколение детей и в советское время, и в России. И я уверена, что подрастающее поколение также помнит. В детстве мы все равнялись, да, на Гагарина, все мальчишки хотели стать космонавтами. И этот факт, сейчас все дети в основном хотят стать айтишниками, но в советское время это действительно было дань уважения тому героизму, тому подвигу, который совершил первый наш космонавт Юрий Алексеевич Гагарин. Буквально вчера я прилетела с города Сочи, со Всемирного фестиваля молодежи, где принимал участие президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин, и 188 стран мира участников приняли участие во Всемирном фестивале молодежи. Ну и наш президент отметил, что
Возможно, внешне мы все разные, но внутренне мы все одинаковые, мы все люди, которые живем в мире и должны жить в мире и согласии, что Россия открыта каждому человеку, который с благими намерениями готов строить будущее. И Юрий Алексеевич Гагарин также известен своими крылатыми фразами, и одной из них является, что жизнь показывает, что космос будут осваивать не супермены, а простые люди. И действительно, это оказалось так, что и космос осваивают такие же простые люди, как те люди, которые собрались в этом зале. Я выражаю огромную благодарность еще раз коллективу Центра культуры Гагарина. Хочу пожелать тем молодым ребятам, которые здесь собрались: дерзайте, двигайтесь вперед, и, возможно, кто-то из вас станет таким же сильным, таким же патриотом и таким же выдающимся общественно-политическим деятелем, как Юрий Алексеевич Гагарин. Успехов и всего самого хорошего вам. Спасибо. Слово предоставляется руководителю Саха-Якутского межрегионального территориального управления Росавиации Олегу Викторовичу Ворошилову. Уважаемые гости, сегодня мы отмечаем 90-летие со дня рождения величайшего нашего гражданина не только СССР, но и планеты, Юрия Алексеевича Гагарина. Просто сама судьба и ему благоволила, и я считаю тоже нам, что она вот таким извилистым путем все-таки привела его к первому полету в космос. Ну, вы все знаете, да, что он родился на Смоленщине в 1934 году, и в Великую Отечественную она была под оккупацией фашистов, и он чуть не умер. Ну и уже на конечном этапе, когда 12 человек осталось в группе, и уже когда двое с Германом Титовым определялся главный наш конструктор Королев с кандидатурой, конечно, Герман Титов, говорят бы, сделал эту задачу лучше. Но милая улыбка и то, что все-таки Герман это ссылал из Германии, все-таки полетел Юрий Алексеевич Гагарин, и, ну и слава Богу, да, он же объединил практически холодная война же была, он объединил людей из разных миров. То есть он объездил 30 стран, все его, посмотрите исторические кадры, как его встречали, да, улицы были полностью заполнены. Вот и тот же казус с английской королевой, когда она его принимала на обеде, там было 3 комплекта посуды, да, вилки, ложки и ножи. И королева сама видит, что он не знает, как что делать, и подсказал ему: берите там любую, я, говорит, сама не помню, с чего там начинается. То есть человек такой простой, но все-таки великий. Вот представьте, допустим, вот в его ситуации вы летите, вы первый человек, который летит в космос, и что там будет? А были же и запуски-то неудачные, и как человеческий организм себя поведет вот в такой ситуации. Вот. Он великий, смелый человек, и он не будет забыт никогда. Он открыл человечеству космос. Ну и хочется сказать, что авиация и космонавтика — это как бы вот 2 полукрыла одного крыла. Все равно каждый космонавт сначала приходит в авиацию, он становится пилотом и налетывает. Соответственно, мы сейчас в аэропорту, да, и поэтому назвали наш округ в честь великого космонавта и пилота Юрия Алексеевича Гагарина. Всем хочу пожелать здоровья, успехов, благополучия и поскорее, чтобы у нас было мирное небо над головой. Спасибо. Ансамбль.
Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе видна. Как сын грустит о матери, как сын грустит о матери, грустит на земле она одна. А звезды тем не менее, а звезды тем не менее, чуть ближе, но все так же холодны. И как часы затмения, и как часы затмения, ждем света и земные видим сны. И снится нам не рокот космодрома, не та ледяная синева, а снится нам трава, трава у дома, зеленая, зеленая трава. А мы летим орбитами, путями неизбитыми, прошли метеоритами простор. А правда риск мужества, космическая музыка, взрывает деловой наш разговор. И снится нам не рокот космодрома, не та ледяная синева. А снится нам трава, трава у дома, зеленая, зеленая трава. Для вас прозвучал гимн российской космонавтики, статус которого в 2009 году Роскосмос присвоил песне «Земля в иллюминаторе» в исполнении вокального коллектива «Орион», руководитель Сардана Бочкарева и образцового ансамбля современного танца «Тетрис». Юрий Алексеевич писал о своих родителях. Мама много читала. Она могла правильно ответить на любой вопрос детей. Очень я люблю свою маму и всем, чего достиг, обязан ей. В нашей семье авторитет отца был непререкаем, строгий, но справедливый. Он преподал нам, своим детям, первый урок дисциплины, уважение к старшим, любовь к труду. А мать вспоминала, как ее Юрка, малец совсем, теребил ее за рукав и твердил, уставившись в небо: «Мама, смотри, какие красивые звезды!» В 2001 году в городе Гагарин Смоленской области был установлен памятник матери Юрия Алексеевича из бронзы по инициативе первого президента Республики Саха-Якутия Михаила Ефимовича Николаева. Автором монумента был якутский скульптор Эдуард Пахомов. Заветный перекрест. По весне в вышине занимаются ранние звезды. Я иду в тишине на знакомый мой перекресток. Старый дом за углом, не могу на него наглядеться. Помнит он на былом, о далеком курносом детстве. Помнит он на былом, о далеком курносом детстве. Здесь я жил и дружил, здесь любимой руки я коснулся и на бой уходил, и с победой сюда вернулся.
задумался, где мне жить под луной, по каким бы краям не скитаться. Помнит он на былом, о далеком курносом детстве. Помнит он на былом, о далеком курносом детстве. И дружи, здесь любимой руки я коснулся. Старый дом за углом и заветный тот перекресток. Маша, ты чё? Старый дом за углом и заветный тот перекресток. Существует песня, которую считали негласным гимном космонавтов. Певица Анна Герман, с большим успехом исполнившая ее, говорила: «Я была страшно горда, когда узнала об этом, хотя это не в моей натуре. Просто очень обрадовалась. Понимаете, они прощаются с Землей, ведь не знают наверняка, на 100% вернутся ли. Но все равно важна эта песня, обещание жизни, надежда. Они хотят верить, что все будет хорошо». Дорога на Берлин. Дорога на Берлин. Я тебе называю. Уважаемые друзья, с праздником! Готовьте, все будем вместе петь эту песню. Вспомним. Светит незнакомая звезда, снова мы оторваны от дома. Тают розовые облака, новые одни аэродрома. Здесь у нас туманы и дожди, здесь у нас холодные рассветы, здесь на неизведанном пути ждут замысловатые сюжеты. Одежда — мой компас земной, а удача — награда за смелость, а песни довольно одной, чтоб только о доме в ней пелось. Ты поверь, что здесь издалека многое теряется из виду, тают грозовые облака, кажутся нелепыми обиды. Надо только выучиться ждать, надо быть спокойным и упрямым, что порой от жизни получать радости скупые телеграммы. Надежда — мой компас земной, а удача — награда за смелость, а песни довольно одной, чтоб только о доме в ней пелось. И забыть по-прежнему нельзя
все, что мы когда-то не допели. Милые усталые глаза, синие московские метели, снова между нами города. Жизнь нас разлучает, как и прежде, в небе незнакомая звезда светит, словно памятник надежде. Надежда, мой компас земной, а удача награда за смелость, а песни довольно одной, чтоб только доме в ней пелось. Надежда, мой компас земной, а удача награда за смелость, а песни довольно одной, чтоб только о доме в ней пелось. Огромное спасибо всем, наши уважаемые зрители. Давайте подарим бурные аплодисменты друг другу. Детство Юрия Алексеевича нельзя назвать безоблачным, потому что в 1941 году, когда он пошел в 1 класс, уже шла Великая Отечественная война. О войне и пережитом Гагарин старался никогда не вспоминать. Несмотря ни на что, он остался открытым и добрым человеком. Ты дорогу на Берлинский. Орел, город и прошли, и последней улицы название прочли. А название такое простого боевое: Брянская улица по городу идет. Значит, нам туда дорога, значит, нам туда дорога. Брянская улица, а запад нас ведет. Спорим, взяли город Брянск, город ведь прошли, и последней улицы название прочли. А название такое простое боевое: Киевская улица по городу идет. Значит, нам туда дорога, значит, нам туда дорога. Киевская улица на запад нас ведет. Спорим, Киев нами взят, город весь прошли, и последней улицы название прочли. А название такое простое боевое: Львовская улица городу идет. Значит, нам туда дорога, значит, нам туда дорога. Львовская улица на запад нас ведет. Споем, город нами взят, город ведь прошли, и последней улицы название прочли. А название такое правослово боевое: Берлинская улица по городу идет. Значит, нам туда дорога, значит, нам туда дорога. Берлинская улица к победе нас ведет. Значит, нам туда дорога, значит, нам туда дорога. Берлинская улица к победе нас ведет. Юрий Гагарин окончил Первое Чкаловское военное училище летчиков имени Климента Ворошилова в Оренбурге. Затем служил летчиком-истребителем в авиадивизии Северного флота в Мурманской области, выполняя полеты в сложных метеорологических условиях и в ночное время на реактивном самолете МиГ-15. Первым делом самолет включил. Друзья, перелетные птицы,
девушки потом. Нежный образ души ты голубишь, хочешь сердце навеки отдать. Нынче встретишь, увидишь, полюбишь, а на завтра приказ улетать. Потому что мы пилоты, небо наш родимый дом. Первым делом самолеты. Ну а девушки потом, чтоб с тоскою в пути не встречаться, вспоминая про ласковый взгляд, мы решили, друзья, не влюбляться даже в самых красивых девчат. Потому что мы пилоты, небо наш родимый дом. Первым делом самолеты. Ну а девушки потом. Потому что мы пилоты, небо наш родимый дом. Первым делом самолеты. Первым делом самолеты. Первым делом самолеты. Ну а девушки потом. Потому что мы пилоты, небо наш родимый дом. Первым делом самолеты. Ну а девушки потом. В развитие космонавтики, ракетостроения, подготовку первого полета в космос внесли личный вклад множества людей: ученые, инженеры, рабочие, врачи, испытатели. Вспомним Константина Циолковского, Сергея Королева, Михаила Тихонравова, Мстислава Келдыша, Валентина Глушко, Бориса Чертока и других исследователей, которые приблизили будущее. Как по воде круги, я слушаю бессонные шаги. Бессонница шагает по земле, по синим космодромам на заре. Шаги, шаги по трапу, по земле, по белым облакам, по синеве. Шаги, шаги, по небу 5 шагов, за каждым шагом отзвуки миров. Я не сплю, я слушаю шаги. В домах уже погасли огоньки. Мужчины отдыхают, чтоб опять на зорях по земле большой шагать.
тишину. Шаги, шаги по трапу, по траве, по белым облакам, по синеве. Шаги, шаги, по небу 5 шагов, за каждым шагом отзвуки миров. За каждым шагом отзвуки миров. Когда я впервые увидел небо с высоты птичьего полета, дрогнуло мое сердце от тоски. Как необозрим этот мир, который я еще никогда не видел в своей жизни. И закружилась голова. Так все было неожиданно красиво. Я понял, это мой путь, и я пойду к небу. Куда подует ветер, туда и облака по руслу протекает послушная река. Но ты человек, ты сильный, смелый, своими руками судьбу свою делай. Иди против ветра, на месте не стой. Пойми, не бывает дороги простой. Где рельсы проложили, там ходят поезда. Куда пастух погонит, туда придут стада. Но ты человек, ты сильный, смелый, своими руками судьбу свою делай. Иди против ветра, на месте не стой. Пойми, не бывает дороги простой. Теперь не доверяют, как прежде, чудесам. На чудо не надейся, судьбой командуй сам. Ведь ты человек, ты сильный, смелый, своими руками судьбу свою делай. Иди против ветра, на месте не стой. Пойми, не бывает дороги простой. Ведь ты человек, ты сильный, смелый, своими руками судьбу свою делай. Иди против ветра, на месте не стой. Пойми, не бывает дороги простой. В середине 60-го года сформировался первый отряд космонавтов из 20 летчиков-истребителей. Никто не знал, как поведет себя организм человека в необычайно экстремальной обстановке. Поэтому их подвергали запредельным перегрузкам. В октябре отобрали 6 лучших для ускоренной подготовки к первому полету в космос. Тебе ж так видно будет. Сегодня, да.
Супруга Юрия Алексеевича вспоминала, как он сказал о своей любви, очень просто. «Любовь с первого взгляда – это прекрасно», – говорил Юра. «Но еще прекраснее любовь до последнего взгляда». Валентина Ивановна так и осталась жить в звездном городке. Из окна ей был виден памятник мужу. Бронзовый Юрий, держащий в руке ромашку, всегда был у нее перед глазами. Он так любил дарить ей эти полевые цветы. В 1961 году по результатам работы комиссия определила последовательность космонавтов в будущих полетах. Первый – Юрий Гагарин, второй – Герман Титов, третий – Григорий Нелюбов, четвертый – Андриан Николаев, пятый – Валерий Духовский, шестой – Павел Попович.
Накануне полета 11 апреля Юрий Гагарин сказал: «Завтра полет, такой полет, а я совсем не волнуюсь, ни капельки не волнуюсь. Разве так можно?» Как вспоминали космонавты перед стартом, он был самим собой, веселым, улыбчивым, все время поддерживал в нас спокойствие. Заправлены в планшеты космические карты, и штурман уточняет последний раз маршрут. Давайте-ка, девчата, споемте перед стартом, у нас еще в запасе 14 минут. Я верю, друзья, караваны ракет помчат нас вперед от звезды до звезды, на пыльных тропинках далеких планет останутся наши следы. На пыльных тропинках далеких планет останутся наши следы. Когда-нибудь с годами припомним мы с друзьями, как по дорогам звездным вели мы первый путь, как первыми сумели достичь заветной цели и на родную землю со стороны взглянуть. Я верю, друзья, караваны ракет помчат нас вперед от звезды до звезды, на пыльных тропинках далеких планет останутся наши следы. На пыльных тропинках далеких планет останутся наши следы. Давно нас ожидают далекие планеты, холодные планеты, безмолвные поля. Но ни одна планета не ждет вас так, как эта. Планета дорогая по имени Земля. Я верю, друзья, караваны ракет помчат нас вперед от звезды до звезды, на пыльных тропинках далеких планет останутся наши следы. На пыльных тропинках далеких планет останутся наши следы. Караваны ракет помчат нас вперед от звезды до звезды, на пыльных тропинках далеких планет останутся наши следы. На пыльных тропинках далеких планет останутся наши следы. Раз, два, три.
улыбке узнавали. Такой улыбки не было второй. Весь мир рукоплескал, все ликовали. Гагарин облетел наш шар земной. С тех пор приблизились неведомые дали. Осваивают космос корабли. А начинал российский славный парень Гагарин, первый космонавт Земли. Знаете, каким он парнем был тот, кто тропку звездную открыл вдоль земной дали и сказал негромко он сказал: поехали. Он взмахнул рукой, словно вдоль по питерской пронесся над землей, словно вдоль по питерской пронесся над землей. Знаете, каким он парнем был, как поля родные он любил. В той земной дали первый старт земли был признанием ей в любви. Он сказал: поехали. Он взмахнул рукой, словно вдоль по питерской пронесся над землей, словно вдоль по питерской пронесся над землей. Знаете, каким он парнем был, на руках весь мир его носил. Сын земли и звезд нежен был и прост, людям свет как танк нес. Он сказал: поехали. Он взмахнул рукой, словно вдоль по питерской пронесся над землей, словно вдоль по питерской пронесся над землей. Знаете, каким он парнем был, как на лед он с клюшкой выходил, как он песни пел, весел был и смел, как отважно жить хотел. Он сказал: поехали. Он взмахнул рукой, словно вдоль по питерской пронесся над землей. Знаете, каким он парнем был? Нет, не был, ведь смерть он победил. Слышишь дальний гром, видишь, это он вновь идет на космодром. Говорит: поехали, и живой звездой, словно вдоль по питерской пронесся над землей, словно вдоль по питерской пронесся над землей. Юрий Гагарин был многогранной личностью, не только летчиком и космонавтом. Он защитил диплом с отличием по специальности литейное производство Саратовского индустриального техникума. Во время учебы он посещал занятия драм-кружка, пел в мужском хоре и играл на трубе в духовом оркестре.
стали свидетелями полета Юрия Гагарина в космос. Казалось, после Дня Победы не было еще такого всеобщего ликования. Между тем, 12 апреля 1961 года в нашей Якутии радисту Александру Тимофееву первым в мире удалось поймать позывные первого космонавта. За успешное обслуживание первого полета человека в космос ему была объявлена благодарность. В нашей республике люди тоже вслушивались в каждое слово у радиоприемников. Радовались за первого космонавта. Газеты пестрели заголовками: «Открыта новая эра в истории Земли». За 2 минуты до старта Гагарин напел «Летите, голуби, летите» песню из фильма «Мы за мир».
Спустя 2 недели после полета началось мировое турне Юрия Гагарина по разным странам. С 27 апреля по 19 августа 1961 года он посетил Чехословакию, Болгарию, Великобританию, Финляндию, Польшу, Исландию, Канаду, Кубу, Бразилию и Венгрию. Международные поездки продолжались около 3 лет. За это время первого космонавта смогли увидеть жители 28 стран. И везде сына Земли ждали триумфальные встречи, всеобщая любовь и признание. Быть первым в космосе, вступить один на один в небывалый поединок с природой. Можно ли мечтать о большем? Но вслед за этим я подумал о той колоссальной ответственности, которая легла на меня первым совершить то, о чем мечтали поколения людей. Первым проложить дорогу человечеству в космос. И заявление Юрия Алексеевича Гагарина перед стартом. Обычным шумом улица полна. Идет весна, рабочий день в разгаре. И из вселенной радиоволна приносит имя русское — Гагарин. Оно во все врывается края, во все сердца, как ласточка влетает. И мать-земля, дыхание затая, полет героя сына наблюдает. День обычный праздником цветет, вся жизнь отныне сказочный полет, гигантский шаг космического века. С победой, люди, поздравляю вас! Свершилось, пробил долгожданный час, рванулось к звездам сердце человека. Взлет за взлетом сотрясая воздух, человек сказал: теперь я сам. И в минуту ближе стали звезды к
юношеским радостным глазам. И в ту минуту все тысячелетия замкнутости жизни на земле кончились полетом на ракете, на могучем нашем корабле. Приемников толпились семьи, начался необычайный век. В те минуты в Солнечной системе душу дал советский человек. Дальним маяком сверкнул Меркурий, солнце греет корпус корабля, а земля все спрашивает: Юрий, Юрий, как ты чувствуешь себя? Проверяла сердце, чуткость пульса, А когда герой помчался к ней, слово гордой радости «Вернулся!» стало лучшим словом всех людей. пусть звезды опять нам назначат свидание. Мы слышим разряды космических вьюг. Ты с нами идешь на задание. Наш первый, верный, испытанный друг. Ты миг подружил с удивительной сказкой, сияет улыбка, как зорка во мгле. От этой улыбки и доброй, и ласковой становится людям теплее на земле. В лесах за Владимиром солнце столетнее, и хмурое солнце под полом пристает. Не будет полета последнего, помнят люди твой первый полет. Тебя вспоминают Парижа окраины, проспекты Москвы и Рязанская роща. А дети на свете играют в Гагарина. Значит, ты на планете живешь. Все ближе нам небо бескрайнее, и подвигом в жизни не будет конца. Восходит над миром созвездие Гагарина. Правде, свету стартуют сердца. На сегодняшний день вслед за Юрием Гагариным звездный путь прошли представители 41 государства, в том числе 130 наших советско-российских космонавтов. И еще трое продолжают полет, приумножая космическое наследие нашей страны. Тот, кто погас, будет ярче светить, чем кометы, пролетающие над планетой. Из пустоты без твоей красоты
Одной из любимых песен Юрия Алексеевича была «Нежность», написанная в 1965 году Николаем Добронравовым и Александрой Бахмутовой из цикла «Обнимая небо», посвященного летчикам. Она стала настоящим хитом после выхода фильма «Три тополя на Плющихе» в 1967 году. А после трагической гибели первого космонавта для многих она стала реквиемом по Юрию Гагарину. Первой музыкой в космосе можно считать вальс «Амурские волны», который с радиосигналом долетел до Гагарина, когда «Восток-1» пролетал над Дальним Востоком. В книге «Дорога в космос» Юрий Гагарин пишет: «В кабину долетала музыка Родины. Я слышал, как родные голоса пели одну из моих любимых песен «Амурские волны». Ветер сибирские песни поет, тихо шумит над Амуром тайга, горит южной пены вал трещит величаво и вольна.
несется далеко. Красоты веселой полны, хороши Амура волны. Серебрятся волны, славой Родины горды. Плещут силы полны и стремятся к морю волны. Серебрятся волны, славой русскою горды. Красивый Амура волна, и вольностью дышит она. Знает волна, стерегут ее покой. Спокойны реки берега, шумит золотая тайга. Дышит волна ее чудной красотой, величаво седой. Мы храним его покой. Корабли вперед идут, звезды поют и бегут. Ты шуми, Амур родной, ты шуми седой волной. Градовым беге прославляй наш российский вольный край. Плавно Амур свои волны несет, ветер сибирский песни поет. Тихо шумит над Амуром тайга, ходит лёгкая волна, берещет величаво и вольна. Далекие туманности клубя, всей красотой необыкновенной, Вселенная глядела на тебя, и ты глядел в лицо Вселенной. От угольно-холодной черноты, от млечных вьюг к людской согретой пыли, советский человек, вернулся ты, не посидев от звездной пыли. В кабинете Гагарина тихо, часы не идут. Где-то вспыхнул тот пламенный вихрь и закрыл голубую звезду. Только тихо пройдут экскурсанты, только звякнет за шторой луна, и плывет невесомым десантом неоконченная тишина. Но Гагарин покоя не ведал, жил он в грохоте мощных ракет. И победы, и горькие беды он встречал со штурвалом в руке. И всех тех, кто порвал с тишиною, кто по звездной дороге пошел, он их вел со своею кормою, хоть и маленький, но ледокол. Я над краем стола наклоняюсь, словно в пропасть без края гляжу. Удивляюсь я и улыбаюсь, и нахлынувших слез не стыжусь. Со стены молча смотрят портреты, лунный глобус застыл на столе, и соборы стоят, как ракеты, на старинной смоленской земле. Снова тянет сырыми лугами, звездный город стихает во мгле. Понимаете, Юрий Гагарин, как не сладко стоять в тишине, потому что грохочут рассветы, просыпаются в гимнах поля,
Облетев Землю на корабле, я увидел, как прекрасна наша планета. Люди, будем хранить и приумножать эту красоту, а не разрушать ее. Эти слова Юрия Алексеевича Гагарина можно считать заветом для будущих поколений. Слышу голос из прекрасного далека, голос утренней серебряной росе. Слышу голос и помершая дорога, кружит голову, как в детстве карусель. Прекрасное далекое, не будь ко мне жесток, жестоко не будь, а чистого истока. Красное далеко, прекрасное далеко, я начинаю путь. Прекрасное далеко, не будь ко мне жесток, не будь ко мне жестоко, жестоко не будь, а чистого истока. Прекрасное далеко, прекрасное далеко, я начинаю путь. Прекрасное далеко, не будь ко мне жесток, не будь ко мне жестоко, жестоко не будь, а чистого истока. Прекрасное далеко, прекрасное далеко, я начинаю путь. Прекрасное далеко, не будь ко мне жесток, не будь ко мне жестоко, жестоко не будь, а чистого истока. Прекрасное далеко, я начинаю путь. Человечество в будущем продолжит изучение и освоение космического пространства. И говоря словами космонавта Алексея Леонова, хочется пожелать мирного сотрудничества в космосе в интересах всех народов Земли, ведь возможности для этого неисчерпаемы.
легендами, над поверьями, на земле и мечте прилетим. Будем первыми, мы гагарцы, мы победим. Будем первыми, мы гагарцы, мы победим. Он все наши крылья расправил, сам первым по звездам встаю. Он смелость оставил, он нам звезды оставил и улыбку оставил свою. Над легендами, над поверьями, над землей к мечте мы летим. Будем первыми, мы гагаринцы, мы победим. Будем первыми, мы гагаринцы, мы победим. Мы гагаринцы, мы не сдаемся, наше имя теперь легион. Мы сквозь тучи прорвемся, мы сквозь грозы прорвемся, и земля улыбнется, как он. Над легендами, над поверьями, над землей вместе прилетим. Будем первыми, мы гагаринцы, мы победим. Будем первыми, мы гагаринцы, мы победим. Над легендами, над поверьями, над землей в мечте прилетим. Будем первыми, мы гагаринцы, мы победим. Будем первыми, мы гагаринцы, мы победим. Подвиг первого космонавта навсегда останется в памяти людей. Его улыбка сквозь года будет согревать сердца. Его имя будут с благодарностью и любовью вспоминать потомки. Уважаемые дамы и господа, еще раз поздравляем вас со знаменательной датой 90-летием Юрия Гагарина. Друзья, мы выражаем благодарность за участие в подготовке праздничной программы Министерству культуры и духовного развития Республики Саха-Якутия и лично заместителю министра, заслуженной артистки России Марине Владимировне Силиной, Управлению культуры и духовного развития городского округа город Якутск, Государственному цирку Республики Саха-Якутия имени Марфы и Сергея Расторгуевых, Государственной филармонии Республики Саха-Якутия имени Галины Михайловны Кривошапко, Национальному театру танца Республики Саха-Якутия имени Сергея Афанасьевича Зверева-Кылвола, Якутскому колледжу культуры и искусств имени Аграфены Дмитриевны Макаровой, Детской школе искусств номер 1, Центру технического творчества, Якутскому авиационному техническому училищу гражданской авиации имени Валерия Ивановича Грищукова, Национальной библиотеке Республики Саха-Якутия, Детскому подростковому центру города Якутска. Благодарим всех, кто разделил с нами радость в этот прекрасный весенний вечер. Спасибо, что были с нами. Желаем вам счастья, мира и добра. До новых встреч!